Мои дорогие зрители, посмотрите, сколько много народу собралось на нашей площади. Это идет предвыборная кампания. В среду состоятся выборы в нашем штате, в штате Махарашта. Ну и конкретно вот сейчас один из претендентов на звание лидера нашего округа. Округ, в который входит наш Матеран, Нерал, Карджет. Вот этот вот мужчина много всего хорошего наобещал. Ну и, собственно, мой муж Парам поддерживает именно его из троих. Вот я сейчас покажу, там не очень его хорошо видно. Я сейчас покажу его фото. А на сцене он сейчас стоит, сложив руки. Обещает у нас в Матеране открыть центр верховой езды, бесплатно обучать всех желающих детей нашего Матерана верховой езде. Вот, что еще он пообещал? Улучшить качество дорог. Вы видите, какие здесь дороги. Недавно здесь меняли трубы и не привели в порядок. Господи, очень громко говорит. Знаете, такое вот ощущение, что я себя не слышу. Но стараюсь говорить тихо, как вы любите. Так, что еще он пообещал? Пообещал, это очень-очень важный момент. Он пообещал, что в будущем у нас уже не будет таких проблем с электричеством. Особенно в сезон дождей у нас постоянно отключают на несколько суток даже. Бывает, мы остаемся без электричества. И он обещает решить эту проблему. Кстати, мой муж Парам не будет участвовать в голосовании, так как он не имеет такого права. Он из другого штата, из штата Карнатака, но, тем не менее, решил своим присутствием выразить поддержку этому человеку. Парам, what is his name? Как его хоть зовут? Судакар Баугаре. Окей. Это мужчина сейчас возмущается. Вот послушайте, как индийцы возмущаются. Ну и так в двух словах, о чем он возмущается, говорит: ремонтировали дороги, отремонтировали наполовину, 50%. Занимались реставрацией Олимп Граунд, ну там, где у нас проходят соревнования по крикету, тоже не закончили. Ну и все так халатно. Почему так? Почему так? Мы хотим, чтобы все нормально здесь доводили до конца. Всем привет, друзья! Вы зашли на канал «Замуж в Индию». Парам сейчас готовит вегетарианский завтрак для наших постояльцев. Кашу пога. Какой сегодня фестиваль, Парам? Ганеша Чатурти. День рождения у Ганеши сегодня. Ну, Парам по понедельникам, сегодня у нас понедельник, всегда держит пост, не только на день рождения Ганеши, но и наши гости вегетарианцы. Они той же касты, что и наш друг Бавин. Это Парам сейчас готовит зажарку, а я замочила предварительно рисовые хлопья, и сейчас Парам будет все это объединять. Вот, и я хочу вас познакомить с нашими гостями. Эти люди занимаются организацией таких вот мероприятий. Я вам рассказывала, Бавин периодически посещает эти мероприятия, где встречаются невесты и женихи. Ну и вот конкретно их касты, таккар. Это наши постоянные клиенты. В прошлый раз, когда они приезжали, мы познакомили их вместе с Бавином. Они приходили к нему в гости, муж и жена. А я, кстати, их тоже на видео для вас показывала. В прошлом году они приезжали вместе у нас, останавливались вместе со своей дочкой. А дочка сейчас живет в Канаде. Очень интеллигентные люди, воспитанные. Вот. Ну и с Бавином они познакомились. И Бавин уже был на таком мероприятии в Мумбаи, но неудачно, получается, он съездил. Невест было много, все красивые, роскошные, образованные девочки, женщины, но они не хотят жить в Матеране. Вот это вот самая большая проблема. Особенно для образованных девушек, которые, да, вложили в это и деньги, и время. И вот так вот уехать сюда, в Матеран, здесь как нет, для них нет никаких перспектив. Ну что, good test now, ready? No, not ready. Not ready. Так, еще помидорку. Так, покормили мы своих постояльцев, остались они довольны. Парам вкусно приготовил, и сам он тоже позавтракал кашкой. Но единственное, что
когда Парам готовит, потом кухню очень долго убирать. Вот, и я все убрала, и сейчас приступила уже к приготовлению обеда. Значит, уже у меня варится чечевичная похлебка, рис уже сварила, и сейчас буду готовить бинди сабджи. Бинди, окра или леди фингерс, по-разному называют этот овощ. По поводу Артуркиного дня рождения я хочу рассказать эту историю. Я в одном из предыдущих видео вам рассказывала, что наша соседка Багешти, она приезжает на выходных в Матаран вместе со своим мужем и сыном Партом. И вот у Парта и у Артура в один день получается день рождения. И вот Багешти предложила, мол, давайте объединим праздник, будем вместе отмечать. И я тогда в видео вам сказала, что мне не понравилась эта идея, эта затея. А почему не понравилось, я так и не объяснила в том видео. Но несмотря на то, что я это не объяснила, все равно многие написали в комментариях, что, мол, Наташа, отказывайся, ни в коем случае не соглашайся. Это очень плохая как примета, что, мол, судьбы детей могут как-то поменяться. Ну, я не особо верю в приметы, вы знаете, но все равно. Кстати, спасибо вам большое, вы мне как бы предложили, можно сказать, отличную идею, как можно культурно отказаться. Значит, Багеши нам сказала, давайте соберемся, давайте скооперируемся, сложимся и устроим для наших мальчиков грандиозный праздник. Устроим пир на весь Матаран. Ну, это получается в ее понимании, да, грандиозный праздник. Но мне такое совершенно не нравится. Но чтобы вы понимали, вот мы, допустим, да, недавно с вами были в гостях на Ганеша фестивале, вот это что-то вроде того, когда готовится огромное количество риса, в большой кастрюле, она еще говорит, повара пригласим, в другой кастрюле чечевичная похлебка, лепешка, овощное рагу, сабджи, ну, в общем, вот такие вот угощения на день рождения. И, говорит, позовем кучу гостей. И так как у нас, получается, не очень много места, она говорит, устроим возле ее отеля ресепшн, а на вашей территории, собственно, гости будут принимать угощения. Но все равно мало места, и, получается, гости будут приходить, это вот накладывать себе в тарелочку эти угощения, есть и уходить. И вот так вот по очереди конвейером. А, еще говорит, и пригласим самых влиятельных людей Матарана, всех политиков, ну вот ей это интересно. Но не то, что Артуру, даже мне от этого как-то абсолютно радости никакой не получится. Это просто испортить праздник. Ну зачем оно мне надо? Вы у меня спросите, а зачем, собственно, ей это надо? Зачем столько мороки, зачем столько гостей? Так вот, друзья, в Индии это делают ради престижа. Потом все будут об этом говорить, все будут обсуждать. Ну и знаете, может выстроить какие-то отношения нужные, полезные. Ну, многие как к этому стремятся. Собственно, политики тоже сейчас не могут отказать. Им, в принципе, не сильно будет весело на таком дне рождения, но так как это как потенциальные избиратели, они обязаны прийти. Но мы не можем голосовать здесь, даже Парам, да, я уже вам говорила, что в этом штате Парам не имеет права голосовать, только в штате Карнатака. Ну, а мне так тем более. Ну, а про Артура я вообще молчу. Я думаю, все прекрасно понимают, что он не в восторге от этой идеи. А по поводу почетных гостей, да, еще хотела сказать пару слов. Мы когда арендовали отель Мадумалти, владелец этого отеля тоже политик, и очень много, практически каждый день к нему приходили друзья политики. В общем, я с ними навиделась больше, чем мне этого хотелось бы. И Парам успел выстроить хорошие отношения, даже вот до сих пор у них там, допустим, с Прасад Савантом взаимовыгодные отношения. Поэтому ну, абсолютно никакого интереса у нас нет. И я говорю Парам, пожалуйста, давай откажемся, давай что-то, ну вот как бы вы подкинули хорошую идею, скажем, что это плохая примета, скажем, что мы в субботу поедем, после работы вечером поедем в город, ну и будем отмечать где-то в торговом центре, где-нибудь останемся ночевать, но я не хочу, дадим им возможность, пусть пользуются нашей территорией, пожалуйста. Но я не хочу в этом участвовать. Это мой любимый день в году, самый радостный день в году, день рождения моего сына, любимого ребенка. И вот так вот мне его испоганить. Ну, я опять же говорю, я молчу про Артура. Конечно же, Артур тоже
будет руками и ногами как бы, за то, чтобы уехать лучше в торговый центр, чем оставаться здесь. И детей тоже он не сможет пригласить. Да, вот этот тот момент я упустила. Ну, то есть, да, как бы почетные гости, если Артур, как он хотел пригласить своих одноклассников, ну, естественно, дети будут шуметь, и, ну, как бы это будет не камильфо, не культурно по отношению к таким вот шишкам. Так, все в сборе, собрались? Я вас ненадолго задержу. Значит, ну, во-первых, я хочу вас поздравить, мои дорогие, с успешной сдачей экзаменов. Поздравляю, молодцы. Вот. А мои дорогие зрители до сих пор не могут поверить в то, что дети в таком нежном возрасте сдают экзамены. Вот недавно я прочитала комментарий, не очень приятный, ну ладно, тоже уже ко всему привык, в общем, пишет, что, мол, Наташа, ты врешь, ты постоянно врешь, какие экзамены, да там каких-то 4 тупых вопроса с вариантами ответов, вот какие экзамены. Но на самом деле это не так, на самом деле, вот я даже специально взяла, это по какому у нас экзамен, билет? По самому трудному. Ну говори, по какому? По сайенсу. Секундочку. Парам говорит, сними, пожалуйста, на видео. Вот сейчас этот мужчина, Сантешбай, торжественно будет вручать Параму его паспорт. Спасибо, спасибо большое. Наконец-то. Окей, ладно, Артур, давай, продолжаем. Все, поздравляю тебя, Парам. Расскажи, Артур, что это у тебя за экзамен? Экзамен по SST, по ЕВС? Ну. Смотри, торжественный момент. Паспорт. Oh, thank you. Артур, расскажи, что это за экзамен ты сдавал? ИВС. ИВС, вот посмотрите, сколько много вопросов, а совсем не 4 и совсем не тупых. И вот сверху здесь написано, что это First Terminal Examination. То есть выпускные. Это да, как выпускные, полугодовые. Потом еще будут такие же важные экзамены в конце года. И между этими экзаменами, вот это вот сейчас как бы важные были полугодовые, и у них еще каждый месяц. Ну да, называют у них это экзамены. Ну вообще да, может быть кто-то и прав, да, кто писал, что тесты у них тоже есть. Но вот это вот сейчас именно экзамены по всем абсолютно предметам. И вот посмотрите, сколько много вопросов. Здесь именно вот нужно ответить на вопросы. Да, где-то нужно просто вставить слово, где-то нужно написать правда или неправда. Но тем не менее, как бы... Где-то надо написать, кто с чем работает. Ну ладно, мы сейчас не будем утомлять, да, именно рассказ. Хотя, если интересно, если хотите, я вам более подробно в какой-нибудь из своих следующих серий расскажу именно, что они учат. Да, напишите в комментариях. А сейчас, Артур, расскажи, пожалуйста, вот как именно проходит экзамен, как проходит, насколько это сложно или легко, можно списать, не списать. Сейчас, секундочку. Никак нельзя списывать, нас рассаживают вперемешку. Я с 3 классом сижу. И еще никогда нельзя шпаргалки. Надо приходить подстриженным, в чистой одежде, с полировкой сандаль. Ботинки. Ну да, ботинков. Да, они должны быть полированные. Блестеть, Да. должны сверкать. Угу. В том-то и дело, что очень сложно. Ну, а кто следит за вами? Кто в классе? О, это самое главное. Ну. В 10 даже камера есть. А за нами потому что у нас не выпускной, так Ну, что... 10 я уточняюсь еще. 10 это выпускной класс. Да, поэтому там камера. А у вас? Монашка. Монашка, как монашка? Не надо некрасиво говорить. Монашка, сестра. Ну да. Систер. Систер, она следит очень-очень. Если ты спросишь, то монашка, сестра скажет: я не знаю, я по другому предмету. Нас так и делают, по другому предмету, учитель. Например, у вас экзамен по математике, а надзиратель, учитель по истории. Ну, например, да? Ну То есть да. вот так. Да. Так что ты никогда не списываешь, а ты, получается, сидишь... Меня слышно? Я громко я говорю. Ты, получается, сидишь с третьеклассником, а третьеклассник спрашивает у тебя? Конечно, просит я подсказать. помогаю. Ну, молодец. По математике только. По другим я знаю, но я чуть-чуть позабыл.
Только по математике. По математике надо думать логически только. Пожалуйста. Спасибо, Артур, что уделил нам время. Вот, так что, зрители, теперь вы поняли. Это я вам процитировала комментарий, написанный в грубой форме, но на самом деле много и других зрителей сомневаются, удивляются, как это так, почему у таких маленьких детей в младших классах уже экзамены. Ну вот, да, действительно, в индийских школах с этим очень строго, здесь и на 2-й год оставляют, даже вот в платной школе у нас есть несколько детей, которые оставались на 2-й год. Так, друзья, мы провели Артура на дополнительные занятия, сейчас зашли к Нихе и все вместе пойдем к Приянке. И вот смотрите, Ниха показывает сумку, все-таки она поменяла. Помните, я подарила ей сумку на день рождения, потом... Happy birthday to you. Окей, see, check. If you don't like, you can change. Если тебе не нравится, ты можешь поменять. Change करो. अच्छा, size not very big, но она не очень большая, но она вместительная. उनको बोल क्या है? पसंद नहीं आया तो Много чего туда можно поместить. Thank you. And color, if you want this, I think this good. See how? Oh, how now this good. night it is matching. This dress. Ну, this not for this dress. Прям, говорит, очень хорошо с этим сочетать. Но это как домашняя одежда у них. Она в следующей серии, это, представьте, целая рубрика у меня про эту сумку. Значит, в следующей серии она увидела мою сумку, вот эту вот. Вот, и сказала, что хочет такой же, что ей она понравилась. Я напомнила, что можно поменять. Парам договорился с продавцом, и вот они сегодня ходили вместе с ним и поменяли. Я не ходила. Ну, знаете, что Парам как раз он с ним договаривался, там чуть-чуть пришлось доплатить. Ну, very nice, да, вот ача. Класс, супер. I say you, na? Very good one. Ниха говорит, на точно такую, как у тебя, я не поменяла, потому что мы иногда куда-то ходим вместе, ну, и не хочет, чтобы были одинаковые. Вот оно еще раз, one second, я еще все-таки хочу лучше показать. Ну, действительно, да. Ну, а я думала, что Нихе такое не понравится, вот с этими вырезанными кусочками. Я решила, что ей больше что-то классическое подойдет. Ну, а она выбрала, вот видите, побольше. Все-таки ей захотелось побольше. И вот такой вот, ну, как орнамент. Не знаю, как это правильно назвать. Good, хороший выбор. Да. Вот, ну, слушайте, вы сейчас будете опять мне напоминать, что ты какую-то ерунду выбрала, у тебя дурацкий вкус. Ну, вот я пыталась думать, мне хотелось, знаете, господи, выбрать то, что ей понравится. А я, получается, ее не угадала Ниху. Ну, такое бывает. У меня на родине есть подружка, с которой мы вместе с 1 класса дружим. Казалось бы, знаем друг друга очень хорошо, как облупленных, но, как оказалось, нет. Когда мы уже во взрослой жизни работали вместе в магазине бижутерии, у нас появился новый товар, появились бусы, такие вот длинные агатовые черные бусы, но там еще графитового цвета. Я их предлагала нашим покупателям. И знаете, я так предлагала всегда, ну, действительно, вот такие классные, как их удобно носить, как они подходят под многие варианты одежды. Ну, в общем, и подружка мне потом эти бусы подарила. Она подумала, что они мне действительно настолько нравятся, что они мне тоже подходят. А я, ну, просто, как, знаете, мне же надо продать. Ну, действительно, как они красивые бусы, но не для меня. Это я сейчас уже стала, видите, иногда носить. А это было лет 10-15 назад. Тогда вот, ну, бусы это был не мой стиль, я более в спортивном ходила. И когда мне подарила эта подружка бусы, я расстроилась. Я очень расстроилась. И говорю, как ты вообще, ну, у нас такие свободные отношения. Я ей говорю, а что это ты мне такие бусы подарила? Это же вообще не мой. Я ж не гламурный человек. А она говорит, а ты ж так покупателям предлагала. Такие красивые, такие раз такие. Вот я и подумала, что тебе они действительно нравятся. Ну, а мне просто, ну, как продать надо. Ну, так, в принципе, да, бусы действительно красивые, но не для меня, опять же. Вот, ну и в итоге я их поменяла. Ничего страшного, посмеялись с подружкой. Бусы поменяла на что мне нравится, на браслетики. Вот, кожаные. Так что и Ниха поменяла, ничего страшного. Вот, довольная идет с новой сумкой. Так, ну что, мы уже подходим. А, кстати, мы с Нихой созванивались и обсуждали, что принести в гости. Я говорю, вот фрукты, Парам, давай фрукты купим. Ну,
А Ниха говорит, нет, не надо фрукты, давай какие-то сладости, печенье, шоколадки. Ну и мы послушались ее, хотя мне кажется, что для ребенка, для маленького, как я говорила, давай купим клубнику. Манси тут живет. Клубнику, виноград, а Ниха сказала нет, сладости. Манси, это девочка, с которой с нами ходит в тренажерный зал. Тут где-то живет. Она, кстати, в гости приглашала. И я хочу воспользоваться ее приглашением. И про нее можно снять интересную историю. Она у нас швея, модельер одежды. Брианка показывает имплант. Пока сделали только на одной стороне, через 3 месяца. Через 3 месяца второй имплант тоже будет еще операция. Видите, малышка перевязана, хорошо перенесла. Под общим наркозом, говорит, 3 часа длилась операция. हे जे झाड आहे ना त्याच्यावर आणि हे कानात गेले हे जे आहे ना हे कानात गेले आतमध्ये पण हे अंतर काढतात का बाहेर आतमध्ये मुलाला बघितलं ना त्याची लाळ पण गळत असं तर लाळ म्हणा ठीक आहे काय राहिलं की ते गळतं पण बाकीच्या गोष्टी पण ऍक्टिव्ह नाही असं म्हणजे असं बघण्यातलं आपलं असं असतात ना असं भाविका बोलते ना थँक यू. भाविक बोलते की मेसात खेळतात तर मी कधी खेळतात दिसतच नेहमी ना असं या असतो जरा भाविका एकदा बोलली पण माझ्यावर तर खेळतो पण जास्त नसतं फक्त जर ती जमान्यासारखं नाही ना झालं तर हल्ली ती मारते डायरेक्ट किंवा सावको तर तिच्याशी मम्मीला घाबरव परत काय मम्माला कर तुझं वाघ कसं करतो हो वाघाला कर तू कर Подписывайтесь на наш канал, впереди вас ждет еще много всего интересного.